Здравствуйте, здравствуйте, мои дорогие. Вот в смутные времена тяжелее всего людям творческим. Но не таким творческим, как я. У меня есть нормальная специальность, нормальная работа. Это все хобби, развлекуха в свободное время. А вот те люди, которые вынуждены зарабатывать на жизнь творчеством, артисты, музыканты, им, конечно, сейчас сложно. И без разницы, они на Западе, на Востоке, на Севере, на Юге. Везде ограничивают их, зажимают в той или иной мере. И вот те, которые думают, что они вот с одной стороны в другую бегут, и все будет прекрасно, конечно же, жестоко ошибаются. Их искренне жалко, и помочь мы им не можем. Вот мне рисуется все время вот такая картина, вот вечно наша серая балтийская погода, Балтийское море, Юрмала, пляж. По пляжу идет грустная Лайма Вайкуля, а навстречу грустная Алла Пугачева. На Рижском взморье как-то раз случайно встретила я вас. Вы убежали из России. Был так прекрасен ваш пассаж, но муж, который Галкин ваш, пропал для шоу-индустрии. Как за спасением в Латвию артисты стаями бегут, но там свои стоят толпою. И я себя на том ловлю, что вас никак не прокормлю. Живите сами, не со мной. Ах, Пугачева, ах, Наргиз, на мне споют еще на бис. И в зимний вечер летний зной обратно лучше вам домой. Ах, Макаревич, Литл Биг и Моргенштерн, и некто Крид. Вот кто-то в профиль и анфас был гей, а нынче раз. Смятенье в кошельке и грусть, ты песни помнишь наизусть, но петь их некому в Европе. Моей надежде ясный свет, вышли к успеху столько лет, но дни проходят в полной жопе. Париж, Венеция, Мадрид, из Юрмалы вам не светит. Сегодня вы не эксклюзивны. На этой выставке, увы, артистов больше не найти. Летите снова в Тель-Авив. Ах, Пугачева, ах, Наргиз, во мне споют еще на бис. И в зимний вечер летний зной обратно лучше вам домой. Ах, Маргаревич, Литл Биг и Моргенштерн, и некто Крид. Вот кто-то в профиле анфас был гей, а нынче раз. Гребенщиков, Оксимирон, Земфира, рэпер, Фейс, Кандон и много на кого народ билеты в Риге не берет. Вернуться кое-кто успел, народ кого-то пожалел, а остальные, чтоб прожить, пойдут стоянки сторожить. А остальные, чтоб прожить, к нацистам побегут служить. А их нацисты тут и там, ну, наподобие дождя, прикроют и пинком под зад. Неважно, прав ты, виноват. И с благодарностью судьбе, что оказались не в тюрьме. В тюрьме уж многие сидят за то, что не лизали зад. За мой, простите, маскарад. Тут с отоплением просто ад. Ну, блядь, за что нам не везет? Страдает в Балтии народ.
а пидорасы у руля все поджигают фитиля. У этой песни нет конца. Мана, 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 мана. Моя страна сошла с ума. Мана, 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 мана. Мана, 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 мана. Моя страна сошла с ума. А вместе с ней сойду и я. С планеты имени Земля. Мана, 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 мана. Мана, мана. Эта песня может быть бесконечной, как бесконечно долгая дорога в дюнах, и как бесконечно наша вечная балтийская жопа. Пока-пока! Мана, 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 мана. Мана, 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 мана. Мана, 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 мана. Мана, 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 мана.